Привет, друзья! Мы вернулись домой в Москву с моря. На море, конечно, было жарко. А здесь, посмотрите, шел дождь. Не очень-то жарко. А знаете, кто по нам соскучился? По нам соскучился наш песик Грей. Вот он гуляет с нами сейчас. Очень вкусная травка. Ты коровка или собачка, интересно? Наверное, коровка. А посмотрите, здесь был шторм, и у нас сломало дерево. Прямо дерево лежит. Вот так оно сломалось, и вот так оно упало. Хорошо, что этой машины никаких нет, машины стоят вот здесь. Виктория, Борис, вчера был дождик, да? Да. Вокруг сыро, и деревья повалены. Это да. Но нам тепло, да? Да. Мы все равно веселимся. На детскую площадку. А с нами пришел Грей. У нас коровка. Травку кушаешь опять? Приятного аппетита. Боречка едет. Теперь Виктория едет. На старт, внимание, марш! Молодец. Детки все собрались погладить Грея. А, вот он хочет. Нельзя сюда, Грей, иди, детки, гулять. Нельзя. О, вот он так решил. Молодец, вот так очень хорошо видишь. Видишь, он улыбается. Грей улыбается у нас. Улыбается. Очень веселый пес. Я тебя погладить хочу. Не бойся, у нас не умеет кусаться совсем. Посмотри, девочка, как гладит. Грей, видимо, собачку какую-то увидел. Смотри, как он смотрит. Внимательно. Где собачка? Вот она, я ее вижу. Так. Это собака большая. Да, Грей? Это большая собака в наморднике, серьезная. Боречка решила покопать в песочнице, да? Где машинки, Борис? Вот машинки. Покажи, какие машинки есть. Вот, жжжжжжжжжжжж, грузовички. Жжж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 
Мальчик предлагает Грею машинкой поиграть, да? Грея не хочет, он решил, она отдыхает. Говорит, я же не мальчик, я пес взрослый. Грей опять за свое. Ты только валяться-то любишь, скажи-ка, пес. Да посмотри, какой ты грязный стал. Ты посмотри, какой ты стал грязный, какой ужас. Тебя надо теперь мыть будет. Так. Ну что, Виктория, пойдешь мыть Грея? Борис, будешь с Викторией Грея мыть? Да. Молодец, Виктория, будешь Грея мыть? Да. Ну, веди его домой. Грей, куда-то ты не туда, Виктория, повел. Сюда домой, молодец, вот так. Ну все, Виктория, помаши ручкой, зайка. Пока-пока, мы пошли отмывать Грея, грязненького.